Почему корги идеальный друг для вашего ребенка? Ищете идеального друга для вашего ребенка? Тогда вам нужен корги. Это не просто комочек радости, а настоящий тренер по ответственности и организованности, а также здоровому образу жизни. Организатор по природе. Корги – прирожденный генератор расписаний. Забудьте о напоминаниях «почисть зубы» или «сделай уроки». Теперь у вас есть корги, который встанет в 6 утра и убедит вашего ребенка, что пришло время новых достижений, хотя бы утренней прогулки. Ответственность и забота. С появлением корги ваш ребенок узнает, что ответственность – это не просто слово, ведь у него теперь будет корги, друг, о котором он должен заботиться.